Доброе время суток всем! Мы на канале «Осень, жизнь и будни». С вами я, Тамара. Сегодня хочу поговорить о лечении кашля народными средствами. В народной медицине есть множество рецептов для того, чтобы избавиться от кашля. При этом вы не тратите на лекарства деньги, а лекарство делается из того, что есть у вас под рукой. Сегодня хочу рассказать вам, как приготовить и как помогает лук молоком. Лук известен своим антибактерицидным свойствам. Именно поэтому используется для лечения простудных заболеваний, а кашель – один из симптомов заболевания. Молоко в данном случае очень мягко действует на бронхи, как бы подготавливает к лечению. Для приготовления берем 1 стакан молока, переливаем в кастрюлю и ставим на плиту. Тем временем режем лук очень, мелко. Режем лук мелко. Нарезали лук. Как только молоко закипит, лук отправляем к кипящему молоку. Молоко уже закипело. Мы теперь отправляем мелко нарезанный лук. Так отправила. И будем варить примерно около 10 минут до размягчения лука. Вот у меня теперь уже лук сварился в молоке. Теперь процеживаю все это дело. Так, процедила. Можно, если кто любит вареный лук, можно, например, растолкать прям в кастрюле этот лук и вместе с молоком съедать. Но я готовлю для себя, я с луком-то не очень люблю. Теперь переливаю в стакан. Вот столько получилось. Вот такая теперь микстура получилась. Дадим остыть. В теплом виде принимать маленькими глотками. Курс лечения может быть от 3 дней и дольше. 2-3 раза в день. В данном случае я сюда буду добавлять еще мед, чайную ложку меда, так как буду принимать на ночь. Как остынет эта микстура, будем так говорить, добавлю чайную ложку меда сюда. Мед нельзя добавлять в горячую микстуру, так как под действием высокой температуры действие меда или мед теряет свои действия. Вот такая микстура. Можно ли давать эту микстуру детям? Думаю, можно давать с 3 лет. Все-таки проконсультироваться надо врачом. Особенно, когда дело касается детей, народными средствами или какими другими средствами, надо консультироваться врачом, так как детский организм отличается от взрослого. Всем всего доброго, всем здоровья, всем до свидания.